Proficook 1086 – это мощный и универсальный блендер с корпусом из нержавеющей стали. Он используется для приготовления пюре, взбивания, измельчения, встряхивания, смешивания. Аппарат имеет мощный профессиональный двигатель с большим ресурсом 1250 Вт. Присутствует функция дробления и быстрого измельчения льда. Съемная чаша для смешивания со шкалой до 1,5 литра. Нож с 6 лезвиями типа пираня для свободного беспроблемного перемешивания, съемный для удобства чистки, изготовлен из нержавеющей стали. Круглая ручка из нержавеющей стали с синей подсветкой. Присутствует защитный выключатель, с помощью которого устройство может работать только с присоединенной чашей. Устойчивое положение обеспечивает ножки с резиновыми присосками. Приобрести товар можете в нашем интернет-магазине, перейдя по ссылке в описании.